Я пробую звук, я стучу по лисине, я в задле просторном негромко пою. Я 7 чистых нот ощущаю отныне, как голая женщина кожу свою. Я пробую звук, я бегу, ноты фальши, волнением нервы мои взведены. Вот это подходит. А дальше? А дальше мелодии, контуры мне не видны. Я пробую звук, я ловлю осторожно его отражение от горних вершин. Постичь мне так сложно, что правда, что ложно. Но нечто внутри говорит, не спеши. Я пробую звук, струйкой крови из горла течет он, не радуя часто мой слух. Как горько, что наше призвание гордо, да сами мы в роли слепых повитух. Я пробую звук, задыхаясь и мучаясь, надеюсь, что кто-то, услышав, поймет. Не плачусь, такая поющего участь. Внутри это яд, хоть снаружи, как мед. Я пробую звук для того, чтобы однажды, попав в резонанс с тем, кто в зале сидит, поить, как в пустыне спасают от жажды, дарить и лечить, ведь так много болит. Пусть будет мне хуже, но если я нужен, пускай все твердят, что отбился от рук, я буду стремиться ко всем, кто не нужен, как скорая помощь. Я пробую звук. Ну и все лирику поют. Давайте я попробую что-нибудь лирическое. Откликнись на зов мой негромкий, стремящийся издалека. А время пусть тихо в сторонке нас ждет нетерпение, пока мы выйдем из призрачной тени, где были покой и уют, и покой, и рук наших переплетения, и сон безмятежный такой, и страх мой почти пионерский, и рокот желания. Приди, и вкус вдруг, и губ вкус упругий и дерзкий, и жар твоей крепкой груди. А после минуты покоя весь мир за китайской стеной, и медленный запах левкоя, что будет навеки со мной. Спасибо за отклик прощальный. Опомнившись, время пошло, рояльный, венчальный, печальный тот звук, что в приют чужедальний, лишь чудом ко мне занесло. И на прощание с дорогим фестивалем посвящение Марине Цветаевой. Мы не поймем, живущие на суше, все то, что в море, где валы бунтуют. У нас все проще, сумрачнее и глуше. У нас ветра уже степные дует, мы вне времен. Она же, время чуя, спешит оставить надпись на базальте. Потом прочтем, взыскуя и тоскуя, о скрипке, помешавшейся на альте. Мы толкователи, она вдова пророка. Мы описатели, она свидетель кровью, ей не дожившей до венца и срока, не знавшей, что останется с любовью. Не нам судить, да будем несудимы, но нам читать и вслух, и подсердешно. Марина — взрыв, а мы все мимо, мимо. Поэзия как крест, и он навечно. Спасибо.